Не могла не сделать эту запись, как Бри встречала гостей, нашу маленькую соседскую кошку. Обычно Бри самая любимая кошечка в доме, и вот она может позволить себе делать все, что хочет, потому что у нее есть моя протекция. Она моя личная любимая кошечка, и ее не дано никому даже воспитывать, только я. Она всегда где-нибудь возле меня, вот в данном случае она рядом со мной наводила порядок. И пока я была в студии, занималась своими делами, она засыпала. Чем заняться, когда скучно в пятницу вечером? 7 часов, свет выключили, генератор работает. Ну, самое время разжигать камин, я считаю. В таких уютных вечерах прекрасно все. И огоньки фонарика, чашечка теплого кофе, ну и, конечно же, само разжигание камина. Я очень люблю разжигать камин. Не люблю только убирать пепел на следующий день. Но, как говорится, любишь кататься, люби и саночки возить. Атмосфера такая наполняющая сразу, умиротворяющая. Можно полностью расслабиться и поразмышлять, попивая кофе, глядя на огонь. Не зря ведь говорят, что можно бесконечно смотреть на огонь, на воду и на то, как кто-то работает. У меня здесь почти все эти сочетания. Рассказываю историю одной потери и находки. Сижу я, листаю ленту Инстаграм, параллельно загружаю новый парфобзор, контент на YouTube. Гляжу, знакомая картинка со знакомой юбкой. Открываю профиль. И я, честно говоря, так прям подумала, а не тот ли это магазин, который я несколько дней случайно нашла в Инстаграм, листала, глядела. И нашла костюм, который мне очень сильно понравился. Но поскольку я сделала глупость и открыла просто его прямо через Инстаграм, а не через браузер, у меня не сохранилось никаких данных и возможности его как-то дальше найти. И когда я долистала до вот этой вот раскладки и увидела вот этот вот лавандово-лиловый цвет, я поняла, что я на верном пути, побежала сразу же на сайт и вуаля, я нашла свой вожделенный костюм. Я именно в этом цвете очень сильно хотела, мне очень сильно понравился этот цвет. Немножко его камера высветляет, на самом деле он более серо-лавандовый такой. Я в него влюбилась, я его хотела купить, так как я очень давно хочу себе такой трикотажный костюм. Все никак у нас не складывались отношения. Вот именно с удлиненным свитером, с широкими штанами, посадка на талии. Короче, все в нем идеально, кроме того, что я его не могла найти. И вот теперь у меня есть абсолютная возможность. Правда, не могу с размером определиться. Хотела взять побольше, пошире, потому что мне кажется, вот это вариант тот, который поменьше размер, и он будет до середины бедра. А я хочу вот как раз как на этой модели за бедром. То есть, чтобы это была а-ля туника. Короче, поздравьте меня, пожалуйста, кто хочет, кто может, кто разделяет мой восторг. Я наконец-то воссоединилась с вожделенной вещью. Я могу ее спокойно заказать. Ура! Пятница вечер творит волшебство. Ну все, настоящий снег.
утром нас ждала та самая белая сказка. Абсолютно все было покрыто пушистым снегом. Были чьи-то маленькие следы прямо от порога. Конечно же, все быстренько текло и таяло, хотя новый снежок тоже пытался идти при этом. Ти-ти-ти! Идем в гости? Да, ко мне в гости пожаловала соседская малявка, пока шел снег. Кина ест снег. Когда у тебя собаки, снег долго не держится, да, собаки? Все, пошли миски мыть. Смотрите, у Рона есть кот-близнец. Живет по соседству, зовут Мурчик. Ну прям копия. Или братик. Когда выпал снег, в комнате темно не потому, что на улице пасмурно, а потому что у тебя снег лежит на окне. Вообще ума не приложу, как его оттуда стряхнуть, потому что окно открывается просто вот вверх. Соответственно, я никак оттуда его не счищу, не накидав себе сюда. Если есть возможность послушать новые ароматы, надо ей воспользоваться. В одном из видео я показывала, что купила сумку, вторую из понравившихся, но не показала, какую именно. Так вот, знакомьтесь, это US Polo Association. Это моя девочка любимая, которая у меня уже была. Серенькая такая, у нее 2 оттенка серого. Не обращайте внимания, собаки зевают. А это то, что я купила. Как видите, у них абсолютно идентичные модели. Широкий ремень, маленький кошелечек, абсолютно декоративную функцию несет. Но они настолько вместительные. Смотрите, ассистент. Да, ассистент. Все, ассистент ушел. Они настолько вместительные и настолько очень здорово вписываются в любой спортивный и классический ансамбль, что я решила сделать близнецов и кайфовать от того, что у меня просто 2 одинаковые сумки, прикладывая из одной в другую и не задумываясь, какую модель сегодня ухватить. На самом деле у меня очень большая коллекция сумок, так же, как и парфюмов, наверное, и так же, как и обуви. Я сумочный маньяк в том числе, не только парфюмерный. К слову, я скучаю по тому ютубу, где было одним из популярных видео, что в моей сумке, что в моем холодильнике, что на моей полке, что на моей кухне, и вот подобного рода видео. Потому что всегда хочется отвлечься. Я на YouTube обычно захожу либо какой-то обучающий материал посмотреть, очень много их здесь в изобилии, конечно, ну, либо развлекаться. Развлекаюсь я обычно тем же контентом, который сейчас, за неимением, кстати, оного, что меня, в принципе, сподвигло тоже начать записывать видео. Это крайняя урезанность контента. Да, я понимаю, что в моей конкретной стране война, но я не хочу себя хоронить заживо и делать вид, что все вымерли, все умерло и жизнь остановилась. Нет, я хочу продолжать жить даже в тех условиях, которые у меня сейчас есть. Вот как Рон. Он просто улегся на мою жилетку поверх и спит себе сладенько, кайфует от жизни. Вот и я так хочу кайфовать в том месте, где я есть, с тем, что у меня имеется. Поэтому да, моя атмосфера на канале девичья,
Видео я смотрю точно так же, блогеров я смотрю точно с таким же контентом, как сама пытаюсь сделать, да. Я не могу себя назвать прям полноценным блогером, потому что все-таки это хобби, это какие-то такие зарисовки, просто на ходу для удовольствия, для своего удовольствия в первую очередь, уже во вторую очередь для вашего удовольствия, для какой-то обратной связи, для связи с друзьями, потому что интернет тоже оставляет желать лучшего. Я очень много не могу даже созвониться с друзьями, потому что прерывается постоянно связь. Но при этом мы можем хотя бы текстом или фотографиями обмениваться, либо какими-то очень короткими видео в мессенджерах. Ну, вот мой YouTube-канал, по-моему, очень даже здорово тоже эту функцию замещает, так сказать, вести с полей. Сегодня тестировала в магазине, ну, новую, не новую, но знакомую для себя марку. Новую в плане у меня нет ни одного парфюма от этой марки. Это от Libre Orange. Авангардная достаточно марка. Развлекается всем, чем может, как в индустрии моды, так и в индустрии парфюмерии. У меня было 4 аромата. Один из них Yes I Do, другой был New что-то там, ты или такие же, как ты. Честно говоря, названия достаточно ёмкие, и я их не могу прям запомнить. Если бы это была составная там из одного слова или из какой-то фразы, я бы запомнила. Возможно. Но это не точная информация. И вот один из них был посвящен Тильде, Снежной королеве, и мне даже понравился. Там одна из лидирующих нот была тыква. Тыква в аромате. Это очень необычно. И у нее композиция достаточно осенняя, такая сладкая. Мне напомнила черный чай с медом и с персиком почему-то. Очень так сладенько было и крепко, и немножко горчинки. Но за горчинку там бессмертник отвечает. Он такую специфическую гладенькую горчинку дает, если можно так выразиться, для моего носа. И достаточно долго он держался, до сих пор у меня на запястье слышен. Поэтому хочу как-нибудь вернуться к нему снова и попробовать еще раз. Возможно, даже купить флакон. Для меня марка, я же говорю, абсолютно мимо проходящая. Как-то я не интересовалась абсолютно ею, но вот сегодня сошлись те звезды, встали на нужные места, чтобы мы познакомились друг с другом и даже понравились друг другу. Будем надеяться, это выльется во что-то очень продуктивное. Пока я делала заметки о прошедшем дне и рассказывала о парфюмах, мои коты-ассистенты просто дрыхли наглым образом, каждый на своем месте, а потом еще и объединились и спали вдвоем на диване, что сейчас очень большая редкость.